Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, уважаемые братья и сестры. Недавно на YouTube-канале Нохчи Фильмс вышел ролик под названием «Были ли у чеченцев князья?». И под этим роликом один из моих подписчиков написал, чтобы я рассказал про Турловых, что некоторые люди, недоброжелатели чеченского народа, пишут, что у нас были князья Турловы и так далее. Эта тема несколько раз уже была поднята, на нее отвечал и историк наш Хасан Бакаев, а также Руслан Хадашев тоже в своей работе, одной из работ статьи, отметил тоже, что у нас не было князей, ссылаясь оба на русские источники, архивные документы и так далее. И, конечно, я тоже буду ссылаться на архивные документы, я буду приводить те источники, которые приводили они, то есть Хасан Бакаев, Руслан Хадашев. И прежде чем начать эту тему, я хочу выразить свою благодарность Хасану Бакаеву и Руслану Хадашеву и всем историкам, которые работают для сохранения истории чеченцев. Да воздаст вам Аллах благом. Поистине вы несли огромную лепту в историю нашего народа. Насчет Турловых я буду ссылаться, как я уже ранее сказал, на архивные документы. И первая работа, на которую я буду ссылаться, это книга Ивана Иванова «Чечня», где он пишет следующее. Он говорит, что имя Турловых пользовалось уважением среди чеченцев. Вся власть их основывалась лишь на добровольном согласии и на уважении к ним народа. Чеченцев имеется в виду. Она не имела законного основания, упроченного силою. То есть, как вы видите, Турловы не имели каких-то княжеских уполномочий. В этой же работе Иванов пишет следующее. Правление Турлова, никогда почти не касавшееся внутреннего устройства, мало изменило чеченцев в их гражданском быту. По выходе или лучше по изгнанию их, гражданственность представлялась в том же самом положении, как и в первые времена населения края. Вся разница состояла в том, что там, где прежде дымился в лесу одинокий хуторок, раскидывался теперь огромный аул в несколько сот домов, большую частью одного родства. Соответственно, если в гражданском быту, как Иванов пишет, ничего не изменилось при управлении Турлова, то есть когда пришли Турловы, это означает, что никакой феодальной власти они не имели. И понятие «князья», которое мы с вами понимаем, к ним не относится. Теперь насчет кумыкских князей из шамхальского владения. Участник Кавказской войны и позже ставропольский губернатор Властов отмечает со слов чеченцев, что они призвали кумыкских князей из шамхальского владения с тем, чтобы они были у нас судьями и служили переводчиками при сношении с русскими, жившими на Тереке. Тут я сделаю ставку. Я читал, что чеченцы и другие народы Северного Кавказа знали, что тарковские шамхалы возводили свой род к потомкам дяди пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, к Аббасу и к Хамзе, да будет доволен ими Аллах. И шамхалы тарковские были пришедшими из Сирии. Я продолжу слова Властова. Что касается языка, который якобы выплачивался этим князьям, то, по словам чеченцев, это была такая же плата, как даем и теперь своим кадиям и муллам. Тут важно отметить, некоторые недоброжелатели чеченского народа делают бросы, говоря, что мы платили дань, говоря, что у нас были князья и так далее. Так вот, если кто-то думает, что ясак является данью, вдруг из вас кто-то подумал, то это не так. Как сами чеченцы говорят, ясак – это как бы плата за проделанную работу, как они платили кадиям, имамам и так далее. И еще добавлю, почти все чеченцы носили оружие в те времена. И, конечно, при феодализме, то есть сословие князь, там, дворянство и так далее, этого было недопустимо, чтобы все носили оружие. И исходя из этого, конечно же, мы опять же понимаем, что у чеченцев не было князей. Михаил Покровский в своей работе «Дипломатия и войны царской России в 19 столетии» пишет: «Чеченцы в то же время, имеется в виду 18 век, не имели князей и были все равны между собой. А если случалось, что инородцы высших сословий селились между ними, то и они утрачивали свой высокий род и сравнивались с чеченцами. Становились, имеется в виду, рядовыми жителями. Как видите, инородные поселенцы, которые славились своей знатностью, родословной и так далее, как только поселялись жить среди чеченцев, то были обыкновенными жителями Чечни». Понимание феодализма, то есть должен быть какой-то правитель, который имеет земельные владения, то есть, например, он в Чечне владеет землями. В Чечне земля принадлежала родам, не отдельным лицам. И также хочу отметить, что в некоторых работах, которые я читал, часто приводится слово «уздень», «узденями», то есть чеченцы считают себя узденями. Это имеется в виду
что чеченцы считают себя благородными, благородство и так далее, то есть равными, что у них нету князей, то есть все равны между собой. Если описать одним словом все, что я рассказал до этого, это была администрация. Никаких княжеских владений в Чечне не было, и никаких князей не было. Это была администрация между Российской империей и Чечней. Как сами чеченцы говорят, мы приглашали пришлых князей, которые выполняли функцию того, чтобы они переводили письма, которые они писали, или участвовали в политической жизни Чечни и Российской империи. Это была администрация. И, кстати, этой же администрации платила зарплату Российская империя. И сами чеченцы же говорят, что они приглашали их, то есть пришлым они были, и чеченцы ставили условия. Ну и как только один из них начинал претендовать на какие-нибудь там княжеские замашки, чеченцы сразу или убивали его, или изгоняли его, или он сам бежал. Также очень интересно, что некоторые кумыкские князья сами нуждались в том, чтобы их проводили чеченские проводники. То есть представьте себе такого князя, который боится чеченцев, как он будет управлять чеченцами и как он будет князем Чечни, если он сам нуждался в проводнике чеченцев, чтобы уберечься от самих чеченцев. Вот, например, я читаю, Василий Потто относительно кумыкских князей говорит: Ермолов застал кумыков в таком стесненном положении от этих выходцев, имеется в виду чеченцев, что бедные кумыки даже на своей земле не могли считать себя безопасными, иначе как поддерживая связи и входя в родство с качкалыковскими чеченцами. Ни один из князей кумыкских, по словам Ермолова, не смел выезжать, не будучи сопровождаем чеченцам. Кавказская война в отдельных очерках, эпизодах, легендах и биографиях. В этой работе это написано. Российский адмирал 19 века Серебряков также подтверждает эти слова. Чеченцы были самые беспокойные из всех соседей. Не только в нашей границе по Тереку и по военно-грузинской дороге производили свои хищничества, но распространяли их между соседними кавказскими племенами, особенно между кумыками. Так что кумыкские князья в собственных своих владениях уже не осмеливались съездить без чеченского проводника. Но представьте себе князя, который боится чеченцев и тем самым еще и управляет чеченцами, то есть является князем для чеченцев. Также представитель царской администрации начала 20 века Бердяев, исходя из личных наблюдений, сумевший выйти за рамки имперских стереотипов, характеризовал сформированные в условиях нохчийского строя качества народа. Чеченцы более свободолюбивое, более героическое, рыцарское, веками демократизированное племя, чем другие племена Кавказа. Объясняется это тем, отчасти, что у всех народов Кавказа есть сословное деление – князья, алдары, тауби, уздени, холопы. Я думаю, что это более чем достаточно для тех людей, которые понимают русский язык, а для тех людей, которые делают вбросы, сочиняя сказки, говоря, что у чеченцев были князья, что чеченцы платили дань и так далее. Для них это, конечно, будет недостаточно, хоть приводи миллионы архивных документов, для них всегда будет мало. И в конце я хотел бы напомнить, что самые лучшие люди являются богобоязненные люди, а не те, которые являются представителями той или иной нации. Да воздаст нам всем Аллах благом. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.